Ой, блин, вот мы прилетели вот в этот город Газипаса, Аланья, аэропорт в Газипасе. Очень быстро мы прошли здесь регистрацию, быстро прям в темпе вальса, сразу уже чемоданы наши готовы, и вот мы идем на автобусе. Костя, передавай привет подписчикам. Мерхаба. Так, ищи, знаешь, какой номер? На дорогу мы истратили 12 часов. В 7 часов вечера мы выехали из Коврова, и в 7 утра мы уже здесь, в Аланьюшке, мчимся. Я напугал, наверное, вас, да? Там вы говорите, там. Так, здравствуйте всем еще раз. Мерхаба. Здравствуйте. Здравствуйте. Москвичи не здороваетесь, да? Нормально. Как вы? Как долетели? Прелесть. Хорошо? Очень приятно видеть вас улыбчивыми, да? Хорошо. Кто первый раз в Турции? Есть такие вообще, существуют такие люди? Нет таких людей. Хорошо, остальные как на дачу прилетели, были здесь, да, то есть все знаете и так далее. Хорошо. Вы, да. А? Копать? Не копать нет, вы отдыхать все приехали. Хорошо, всем еще раз добро пожаловать в Турцию, в Анталию, да, солнечная Анталия, как мы его здесь называем, как видите, у нас солнце светит. Да, ура! От лица нашей компании Annex Tourism лично рад приветствовать вас на турецкой земле. Все посмотрите на меня. На турецкой земле. Меня зовут Вейсал. Вася просто можно. Сегодня я буду вас сопровождать до ваших отелей. Также хочу вам представить немаловажного человека в нашем автобусе. В Турции это очень даже уважаемые люди, несмотря что это водитель автобуса, их также здесь называют капитанами. Ваши громкие аплодисменты нашему Османбею. Он будет нас сегодня вести и помогать вам с вашими багажами. Он сегодня купил права, кстати. Ладно, шучу. Шутка. Это была шутка. Хорошо. Как погода в Москве? Холодина. Холоднее, чем здесь, да? Ну, плюс 9, это сказать, мне говорили тут, да? Где-то плюс так. Хорошо. По поводу температуры. Температура воздуха в Анталии, то есть в Алании, да, скажем, да? Как вы можете заметить, то есть начнем с того, что вы можете заметить, вы прилетели в аэропорт Гази-Паша, который находится в Алании, да? Не в Анталийский аэропорт, а в аэропорт Гази-Паша. Вы можете заметить, мы уже выехали из территории, направляемся в сторону вашего региона Алания. Алания же, в свою очередь, делится на 6 больших подрегионов, это маленькие региончики Алании, да? Вы же сейчас находитесь в самом последнем подрегионе, если ехать с Анталии, называется самый дальний регион, это Махмутлар, да? Но если ехать с Аланийского аэропорта, он первый считается. То есть после чего у нас будет после Махмутлара сам сити-город, центр Алании, далее у нас будет Конаклы, Тюрклер, Апсалар и самый первый регион ехать с Анталии, это Окур-Джалар. Именно вы там будете все отдыхать, все едем в один отель. Вы же отдыхаете, да, все 44 человека едут в один отель. Обалдеть. Да, все же будете отдыхать в одном отеле. Время в пути у нас до отеля составит где-то 1,5 часа максимум. Это без остановок, сразу прямиком едем в ваш отель. Хорошо. По поводу температуры воздуха в Алании днем составляет где-то 22-23 градуса, теплая погода. Температура воды где-то 16-17 градусов. Бывает пик солнца с 11 до 15:00. Мажьте солнцезащитные крема и пользуйтесь вашим головным убором, хорошо? По поводу денежной валюты. Турция знает, да, что это у нас турецкая лира. Курс на доллар у нас сейчас составляет 5,50. То есть 1 доллар это 5 лир и 50 круш. Круш это наша турецкая монета, то есть наши копейки. Также и рекомендую вам менять крупные суммы на лиры. При покупке можете расплачиваться долларами, евро, кредитными карточками, золотые зубы, рубли, абсолютно все. То есть руки молодцы, они принимают все. По поводу местного времени у нас сейчас 7:30 утра, если, в принципе, московское у нас время. Да, московское время. Ваш завтрак, обед, ужин, обратный вылет и встреча с вашим гидом будет происходить у вас всех по местному времени. Хорошо, пока вы неправильно, переведите, пожалуйста, стрелки ваших часов. Хорошо.
Начнем, знаете, с чего? Начнем с того, что все вы знаете или слышали, что у нас в этом году в Турции прошли выборы. Знаете? Да. Прошли выборы президента. Знаете, да, это? Это ни для кого не секрет. Есть кое-какие изменения, которые я должен сейчас вам рассказать и оповестить вас, предупредить вас об этих изменениях. Послушайте, пожалуйста, все меня сейчас внимательно. Так, все, да, готовы? Записывайте себе, пожалуйста, вашего гида. Зовут Рахим. Рахим, да. Рахим будет 18 число. Это получается у нас завтра. 18 число. Это получается у нас завтра в 10:00 утра. В 10:00 утра Рахим будет всех вас ждать. Смотрите, время, которое я вам сейчас называю, и людей, которых я вам сейчас назвал, то есть человек, который я вам сейчас назвал, это человек специально для вас. Завтра в 10 утра будет вас завтра в холле отеля. Хорошо? Вы его узнаете по униформе, подойдете к Рахиму, хорошо, обязательно. Он вам даст нужную информацию, и далее уже вы пойдете отдыхать на море и так далее, хорошо? Рахим, 10:00 утра, все. Кто записал, можете убирать, все. У нас один отель, едем с вами, в принципе, в один отель, да? Все, убирайте ваучера, они вам сегодня уже не пригодятся. Анкара. 29 октября 1923 года основатель Турецкой республики Мустафа Кемаль Ататюрк, именно он перевел его в Анкару по причине того, что Стамбул находится одновременно в Азии, в Европе и также со всех сторон моря. Во избежание всяких нападений на столицу Мустафа Кемаль Ататюрк перевел его в Анкару. Население Анкары на данный момент составляет около 8 миллионов людей, население Стамбула составляет 22 миллиона людей. Это просто один из самых больших городов во всем мире, можно сказать. Как я говорю, это единственный город, который расположен одновременно в Азии и в Европе также, да? Хорошо. Мечеть у нас бывает одна минаретная, которая, когда мы будем ехать, сейчас вы увидите. Одна минаретная, двухминаретная, четырехминаретная. Есть единственная во всем мире мечеть 6 минаретов. Где она находится? Вот мы прилетели в отельчик, отдали наши паспорта заполняться и пошли в столовую, в ресторан. Сначала, когда мы прилетели, было очень холодно, а сейчас теплотище. Солнышко вышло. Пахнет Турцией. Как я рада. Ой, сели мы на улице позавтракать. Прямо я очень рада. Здесь так нравится мне. Мне нравится очень красивый вид. И сразу море. И тут на горе мы на такой красивой. Я счастлива. Теплый бассейн. Мерещится то ли большая. О, это детский бассейн. И детская тут горочка наверху. А это что такое игры? Игры шушинка. Красота, надо за селфи-палкой сгонять. Так, сейчас я проведу вам обзорчик отеля. Пожалуйте, работайте, товарищ ассистент, работайте, не ленитесь. Камера, мотор. Включил, нет? Итак, дорогие... Ты включил уже? Да. Дорогие мои подписчики, я рада вас провести в обзоры, экскурсии обзорные по территории отеля Waterplanet. Мне нужно вперед зайти. Мы только что прибыли, я уже прогулялась в сауну, все там разузнала. Там есть прекрасные джакузи. Мне предложили бесплатного массажа пробного. Сейчас мы пойдем с Константином, помнем бока. Пойдете, Константин Евгеньевич? Я пропущу. Пропустите? Смотри, вот какая красота. Вау, мне
так нравится вот этот вид. Покажи людям-то, что ты им мое лицо кажешь довольное. О май гад. Тут как-то болезненно. Боже, Костя, под нами бездна. Мама, я боюсь на таких досточках. О, какая прелесть. Какая прелесть. Люди купаться, что ли, пошли с полотенцами? Смотри. Сгорай. А море какое ласковое. Птички поют здесь. Ой, блин, какое счастье. Ой, какое счастье. Вон они, смотри, какие красотки на дереве. Видишь? Вон на том, две толстые. Нет, не вижу. Если уж я не вижу, то ты их не увидишь. Папанька у меня умел свистеть, как птички, они ему откликались всегда. О, поехали! Оператор, заходи! Ну, очень дорого будет стоить. Вот так вот, я же говорила. Что нажимать-то? Так вниз. Какая красота! Туру, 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 ту, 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 туру, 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 ту, ту, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Бонифаций на каникулах. Ходим. Бонифаций на каникулах у бабушки. Что-то у меня стеклышки-то запотели. Солнышко такое тепленькое. Ага. Здесь тоже снэк-бар. Первый уровень отдыха песочек. Лежаки на песочек. Я тебя не слышу. Время только 10 утра, но солнышко уже очень-очень горячее. Плюс 18 сейчас. Плюс 18, Да. а у меня нос уже припекает. Надо бы его прикрыть. Да, вот такая деревянная мостовая тут. Дальше сам озвучь. Столики. Зонтики. Лежаки. Все, что нужно для отдыха. А это море. И очень чисто. Очень прозрачный, чистейший. Надо идти трогать. О, а это что? Нет, нет, просто. Купались уже? Вчера тоже. Первый нырнул. Такая песочка. Смотри, какие скалы. Заставишь меня на них лазить, фотографировать. Делать нечего. Я тебе прыжок со скалы и прочее, и прочее. Ну что, хотя бы рукой-то потрогать. Ну и куда ты пальцы скользнешь еще? Потом Знаешь ловить что? я. Да кошелек-то оставь. А сама-то падай, кошелек только оставь. Намочь купюры, потом как тут рассчитываться. Нет, ну мне кажется, водичка тепленькая почему-то. По виду она по всему. Манит меня. Ладно, держи свой кошелек. Я ее пощупаю, пощупаю. Первый. Теплющая вода, Костя. Давай попи. Теплая вода, теплая. Прям вообще теплота. Ладно, хватит уже снимать все это дело. Не веришь мне, да? Ну вот, мы уже загораем. Я даже окунулась один разок. Купалась. Солнышко, тепло. Водичка бодрит, конечно, но купаться можно.
Музыки не хватает на пляже, Кость. Кто нам организует музыку на пляже? Ну, ты можешь включить на телефоне. А у меня нет музыки на телефоне.